Thank you. Right.

свет и дождь, и дождь, и дождь, и дождь, и свет. вообще хорошо. Мы тоже, если у нас, допустим, отключили, у мамы, с мамы едем. А когда у тебя были в ноябре, по-моему, тоже у мамы газовая печка У нас просто электрическая. Да, да. свет. на работе на да. да. И да. вообще, да. там тоже страшно.

ты смотришь смотришь через пять Что это такое? чем есть. едят. Да. Я не знаю, как генераторы работают, а там как Значит, генераторы. Не понятно. Значит, Дрим.

То есть как бы есть люди, но вот как-то местами Почему-то на Салтах идти страшно. Их там ого-го сколько вообще. Да, только та же сторона. Ну да. Первые дни были все оттуда ну да А сейчас повозвращались. Там же тут же первые дни Салтаха страдала бюджетом. С центра как-то повыезжали, получается, все. Ну, я не знаю, с чем связано. Или состоятельные как-то все раз и выехали.

А у меня же, да, такая подземная школа и у или не часто процент, А так подземная. Ну, сейчас стали понять подземную, слава богу. Да, или подземную. землей под было, да. Только так. Шутки, которые... Я кто как бы попробую велотром. Разусинок, ну, да. у тебе все нормально. Да, мам, все нормально. Нічого, що просто прям роботи подземний паркінг і всю ночь, до там, ділосували, скажи, а тепер опять на роботу, а так нічого, все нормально. Оце ну, поступні а там ну, було через. насыпали mm -hmm. на нас, скажем, какие опыт стоял, кажется, это просто ужас. Они, да, сначала разведка, а потом полетела все, все подряд. Бедные жители просто они почители думают. Как они там, как дети вообще? Тоже так же все эти выехали уже. Но ну, они там там реально, там только, только это самое, тут же потушено ехали. между собой перекидаются, еще может быть такая, что еще и тревога а им уже а. сообщение, что что-то Они очень быстро спускаются в метро, в подземный парк, я туда не спускаются. А, а мы вот не спускаемся. Так? Ну вот, когда в садик детских нам вот попало, потому что сколько то назад, недавно, детей опустили, то есть там тоже они держали руку на пульсе, у них была уже отработана схема, и детей снимали тогда с так, да, спасибо, все сразу же выжили. Я их увидела, что дети хотят полетела на наш коридор, а потом читаю, что Китай был у нас пустые. Да, и, на и все было отработано, да, налажено, налажено они не спустились. Да. Ну да, они когда его зарешают, а дети страдают. В полукаве, все уже в свое время войны на было таких же серьезных в я, я, я по, по военку. Например, нас... Да, это было. там же было собрание, и они... А я, и... это с... а я раз, у нас там есть Киев. начали и первый взрыв, от первого шаги шагита да не чули и не бачили. А вот вы говорят, вы слышали о тех, которые не бачили? А те, которые не бачили? Нет. Первый. первый не а нет. потом следующие четыре, они все через нас вот так. Я да, их бачила вот так вот. Вверх и лук. Я такая же прямо на тебя сейчас смотрит. Все четыре через нас, где пролетели. Ну там рядом девятая школа, мы детвору сразу туда. Вот мол, правило, а стоял, там стояли на плевах. Да, если что-то да, не я, конечно, да. ну, ну, да, что ну, вы... ну, конечно Ну, мы живем, ну Я на съемной квартире живу. О, О да. да, они же сразу же ем. Да. А а а мы на А Я нашла здесь до центра дома. То... Mm -hmm. и... Мені, таким нормальним ремонтом, бо мене я знімаю довго часу, тому в принципі всі комунікації підведені, і сипана, і туалетки, і водогарячий польот, і каналізація, все. Просто там не дороблений нормальний без старий штаб. Як для мене, для Антон це нормально, як вони приїжджають, Саша цей раз приїжджав на Новий год з друзями, каже, я не можу їх туди повезти, ми будемо знімати квартиру. Сукать дом о, -о, -о. Молодоша, частный сектор, мало так все а, а что, а? что Но и дом, или част, частный сектор дом, или часть дома от 10 mm. и выше. И 10-то mm. с таким садилем. Так и насколько Это, не Русском, евро. это ну, еще да? Или это ну, ну, более более на хорошую? с более-менее ремонтом. У меня же старший из СССР приехал, даже. мама, шукай. Там же заслуга, ты нашла? Он слушай, ты такая интеллектуальный, вроде это вот так все, а? и уже все есть. По-первых, цены. Ну, хорошие дома есть. есть хорошие комнаты, двухэтажные дома. Комнат нет, я сегодня дивилась, хороший дом, реально хороший. Там есть все, бильярд, баня, спорт, 20 Скажите, да, двадцатка, двадцатка плюс комнатка, этажный дом, три спальни, не, он здоровый, конечно, я не спорю, но, дело в том, что, скажу, вы приезжаете раз в полгода, один а что я буду делать в этом цирке, одна, а отапливать его, ну или хотя бы себе топить? Ні, вони то сказали, що шукай, ми тобі будемо платити за нього. Ти ж, щоб ми могли нормально приїхати до тебе. Ну, їсти б щось менше, а менше, зразу будете одружити. От ми з невісткою ходили, дивилися в воскресенье, там, де п'ята школа, проблемка, там вже ж парки. Там часть дома,